السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ترجمہ ہے اس کا کہ اپنے رب کے راستے کی طرف Призывай к пути владыки твоего с мудростью и добрым увещеванием, и доказывай им тем, что наилучшее. Воистину, владыка твой, он лучше знает того, кто сбился с пути его, и он лучше знает наставленных. В Священном Коране Всевышний Аллах, как в этом аяте и во многих других аятах, где повелевается проповедовать, наставляет проповедовать наилучшим образом и увещевать так, чтобы это воздействовало на людей и приносило пользу. Те, кто следует этому, их проповедование всегда приносит плоды и успех. По милости Всевышнего Аллаха, они в значительной степени достигают успеха. Поэтому этот принцип нужно всегда держать перед глазами. Сегодня из-за социальных сетей люди думают, что проповедовать стало легче. Те, кто имеет рвение к проповедованию, стараются заниматься этим с большим энтузиазмом. А некоторые идут в общественные места, там, где в странах это разрешено. В Пакистане даже нет разрешения проповедовать. И удовлетворяют там свое желание проповедовать. Это хорошо, но и для проповедования есть определенные условия и этикет, которые нужно всегда помнить, иначе получается обратный эффект. Как Всевышний Аллах изрекает в этом аяте. Поэтому поймите это и затем проповедуйте. Ибо некоторые своим проповедованием оказывают на других негативное влияние. Вместо положительного эффекта получается обратный, и порой это дает противникам повод возражать против общины и ее учения, хотя эти возражения далеки от истины. Затем есть новички на этом поле, которые думают, у нас есть мощные аргументы. Когда аргументов не хватает, они не могут убедить противников или привести твердое доказательство и впадают в отчаяние. Но отчаиваться нечего. По милости Всевышнего Аллаха у нас есть доводы. Другое дело, если у кого-то нет понимания или он не может их выразить.
Ахмадийская мусульманская община по милости Всевышнего Аллаха проповедует с мудростью и доводами в соответствии с тем учением, которое Всевышний Аллах даровал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в священном Коране, и которому сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, следовал. Поэтому это наставление нужно всегда держать перед глазами. Проповедование, которое мы совершаем, должно быть в наилучшем виде. Однажды Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал очень важное наставление по поводу проповедования. Он сказал: «Меня спросили, что делать для распространения учения ислама в Америке и Европе? Подходит ли, чтобы мусульмане, которые знают английский язык, поехали в Европу и Америку и через проповедование и объявления раскрывали цели ислама? Язык знают, пусть проповедуют». Но я, как правило, никогда не отвечаю «да». Это очень важная вещь. Как он, мир ему, сказал, знание английского или любого другого языка не дает знания религии само по себе, для этого нужны многие другие условия. Нужно увеличивать знания, как я уже говорил раньше. Здесь тоже в разных местах люди занимаются проповедованием, но не могут дать полные ответы на возражения оппонентов, потому что не обладают полным знанием. То же самое иногда происходит и в социальных сетях, как я уже упоминал об этом. Поэтому каждый проповедник и тот, кто имеет рвение к проповедованию, прежде всего должен увеличивать свои знания, собирать возражения, обычно ответы на них есть в литературе общины, а если нет, связываться с командой проповедования в своей стране, получать от нее пользу и помощь от знающих людей в этой команде. Как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, «Я никогда не дам положительного ответа». Далее он, мир ему, сказал: «Я совершенно не считаю подходящим, чтобы люди, которые не полностью знакомы с исламским учением, которые совершенно не знают его высочайших достоинств, не владеют в совершенстве ответами на современные возражения и не получают учения от Святого Духа, отправлялись от нашего имени, как наши представители». Это невозможно, ведь это тоже очень необходимо, чтобы проповедники обретали учение от Святого Духа и имели связь с Всевышним Аллахом, чтобы Всевышний Аллах поддерживал их. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Мои проповедники должны иметь особую связь с Богом. По моему мнению, вред от такого действия ближе и быстрее, чем польза, кроме как по воле Всевышнего Аллаха». То есть, если мы так поступим, пользы будет мало, а вреда много, кроме как по воле Всевышнего Аллаха. В отдельных случаях иногда бывает польза, находится 1-2 положительных примера, но в общем получается негативный эффект. Поэтому проповедник всегда должен помнить, когда мы проповедуем, то для этого есть множество условий, которые мы должны выполнить. Только тогда мы сможем проповедовать правильным образом. Первое, что нужно помнить о проповедовании. Ислам – единственная религия, и посланник Аллаха, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, единственный пророк, который принес послание Всевышнего Аллаха для всего мира. Всевышний Аллах сделал его благовествующим и предостерегающим для всех людей и всех народов и послал его как пророка. Но посмотрите на историю до сегодняшнего дня. Общая численность мусульман даже сейчас меньше четверти населения мира. Почему? Причина в том, что проповедование не велось с мудростью, и его послание не было передано правильно. Мусульмане думают, что донесут послание ислама посредством джихада,
хотя разрешение на джихад дается только тогда, когда враг нападает. कि जिहाद से हम इस्लाम का पैगाम Мусульманам разрешили джихад и право взяться за меч тогда, когда неверные напали на ислам, чтобы уничтожить его. को जिहाद करने और तलवार उठाने की इजाज़त मिली तो वो भी उस वक्त मिली थी जब काफिरों या गैर मुस्लिमों ने इस्लाम पर हमला करके उसे मिटाना चाहा था। तब अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ की सूरह В этой связи Всевышний Аллах в суре Аль-Хадж сказал: बेअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाह अला नस्रिहिम लक़दीर, यानी वो लोग जिनसे बिला वजह जंग की जा रही है उनको भी जंग कर разрешается тем, с которыми сражаются, сражаться, потому что были они подвергнуты притеснению. Воистину, Аллах, несомненно, над помощью им всевластен. और उस पर कादिर हुआ। Помощь Всевышнего Аллаха – это великая вещь. И история свидетельствует, Всевышний Аллах помог им и исполнил это. वो इस किस्म के जिहाद का नहीं Таким образом, Всевышний Аллах разрешил войну только потому, что мусульмане подвергались большей несправедливости. लेकिन दीन का नाम नहीं लिया। Но сегодняшняя эпоха не эпоха такого джихада. Сегодня нет войны ради религии. Даже если под разными предлогами на мусульман совершается несправедливость, имя религии не упоминается. И Всевышний Аллах и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвали джихад посредством священного Корана величайшим джихадом. मुसलमान Одним словом, из-за такого общего состояния мусульман, даже сегодня они составляют меньше четверти населения мира. को हमेशा सामने रखना चाहिए और अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। Нам всегда нужно держать это перед глазами и понимать свою ответственность. Мы принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему и дали обещание. Мы должны действовать согласно нему, создавать связь с Всевышним Аллахом, учить его учению и, следуя ему, передавать это послание всему миру. नेक नियति से काम करते हैं। Некоторые люди действуют с добрыми намерениями, как я уже сказал в начале, но у них нет полного знания или той связи с Всевышним Аллахом, которая должна быть у проповедников. जिसके नतीजे में फिर उन्हें В результате они впадают в отчаяние. इस बात को हमेशा सामने रखना चाहिए कि Нужно всегда помнить, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже давал указания и наставления по проповедованию. आया करते थे। Об этом существует много хадисов. रवायात में बहुत सारी रिवायतें मिलती हैं। एक रिवायत है Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, в одном хадисе сообщает: कि हम लोगों «Нам велено говорить с людьми в соответствии с их разумом». कि जिसकी जितनी अकल है जितना उसका इल्म Первое – говорить с человеком в соответствии с его разумом, знаниями, природой или религией. Например, если мусульманам рассказывать о пришествии Хазрата обетованного Мессии мир ему, то только из священного Корана, хадисов и книг их святых. बताना चाहिए। तबलीग करने वालों को आपने Тем, кто проповедует, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, это длинный хадис, в нем есть и такой пункт: «Остерегайтесь мольбы угнетенного». हमेशा Для проповедующих это тоже очень важно. Их нравы должны быть всегда высокими и превосходными, уровень соблюдения прав людей таким, чтобы они никогда не оказывались под мольбой проклятия угнетенного, а всегда были получателями мольбы довольства угнетенных. अल्लाह ताला बरकत डालेगा। फरमाया इसलिए बचना चाहिए Когда они будут получать такие мольбы, Всевышний Аллах будет ниспосылать благословения в их дела. Поэтому нужно остерегаться, ибо между ним, угнетенным, и Всевышним Аллахом нет преграды. मैंने पढ़ी है Поэтому всегда держите это перед глазами. Разъясняя слова «доброе увещевание» в этом аяте, который я прочитал выше, Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте сказал: कर दिया है कि झूठे इल्जाम «Всевышний Аллах возложил на нас обязанность удалять ложные обвинения с мудростью и прекрасным увещеванием». ने जो आपके वक्त नरमी और आहिस्तगी को हाथ से नहीं Всевышний Аллах знает, мы никогда не оставляли мягкость и кротость в своих ответах. अपना हाल फरमा रहे हैं कि मैं तो नरमी और आहिस्तगी से जवाब देता हूँ।
Он сам описывает свое состояние. «Я всегда отвечаю мягко и кротко. Это всегда мой принцип, и Всевышний Аллах свидетель тому. Я всегда использовал мягкие и нежные слова». Одним словом, нам нужно принять именно такой метод проповедования. Те, кто, проповедуя, начинают использовать язык оппонента, иногда в гневе, им нужно помнить об этом. Наше проповедование должно оставаться в рамках нравственности. У них нет доводов, поэтому они используют грубый язык. Но если и мы будем использовать грубый язык, это значит, что у нас нет доводов. Некоторые говорят, Хазрат обетованный Мессия мир ему тоже использовал строгость. Первое. Как я объяснил, он не использовал строгость. А где использовал, там же он объяснил это людям. Кроме тех случаев, когда от оппонентов приходили крайне жесткие и провокационные писания, тогда мы применяли некоторую строгость по необходимости, чтобы народ, получив отпор, подавил свой дикий пыл. Намерение и здесь было добрым. Эта строгость не из-за личного гнева или раздражения, а лишь для исполнения аята и доказывая им тем, что наилучшее, как мудрая стратегия. Строгость, которую я применил, не была из сердечной обиды. Это было для того, чтобы преподнести им урок и для подавления пыл мусульман. Если я и отвечу таким образом, то для того, чтобы мусульмане не сделали неправильного шага и не дошли до насилия. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, это было тогда, когда оскорбление, унижение и грубость противников достигли своего предела. Когда они дошли до предела по отношению к нашему Господину и Вождю, Повелителю миров, гордости всего сущего, мир ему и благословение Аллаха, они использовали такие грязные и провокационные слова, что это почти привело к нарушению мира. Тогда мы применили эту стратегию. Поэтому в разных книгах он, мир ему, запретил общине строгие слова и сказал, «В некоторых местах я использовал такие слова по необходимости, но вы должны быть мягкими, вы не должны использовать строгие слова». И в этой строгости он ссылался на их историю. Он не использовал ругательство и грубую речь, как они. Далее, разъясняя следующий аят Священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, «Для нас в Священном Коране есть повеление, и не спорьте с людьми книги, иначе как наилучшим доводом». Сура Аль-Анкабут. В другом месте изрекается, «Призывай к пути владыки твоего с мудростью и добрым увещеванием, и доказывай им тем, что наилучшее». Нужно придерживаться мудрого и наставнического метода, чтобы это принесло им пользу. И этот принцип касается последователей любой религии, будь то иудеи, христиане, индуисты или те мусульмане наших дней, которые не признают Хазрата обетованного Мессию мир ему. Для проповедования им тоже нужно придерживаться мудрого и наставнического метода. Но метод, когда мы прибегаем к помощи правительства или, упаси Аллах, проявляем раздражение, это неправильный метод, который совершенно не служит нашей истинной цели. Это мирской пример войны и споров, и истинный мусульманин, знающий исламские методы, никогда их не одобрит, ибо от этого не рождаются результаты, полезные для наставления человечества. Обетованный реформатор в Тафсире Кабир, разъясняя аят, «Призывай к пути владыки твоего с мудростью», сказал, слово «хикмат» – мудрость имеет разное значение в словарях. В одних словарях хикмат означает хильм – терпимость, то есть говорите мягко и разумно. Всевышний Аллах изрекает, что тот,
Кто так не делает, быстро горячится и впадает в гнев и раздражение. Такой человек не способен убедить другого. В других значениях хикмат – это пророчество. В этом смысле значение будет таким: призывайте людей к религии с помощью божественного слова. Предлагайте те доводы, которые Всевышний Аллах предлагает в Священном Коране. Не придумывайте доводы сами. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, с большим сожалением сказал: если бы мусульмане понимали эту тайну, они поглотили бы иудаизм и христианство. Наше оружие – Священный Коран, о котором Всевышний Аллах изрекает: сражайтесь с ними, им, Кораном. Поднимайтесь на джихад против этого мира со Священным Кораном в руках. Но, увы, сегодня в руках мусульман всякие мирские вещи, богатые нефтью страны, множество торговых путей, 54 мусульманских государств, однако джихад, который нужно вести с исламским учением в руках, они не ведут. Далее Хазрат обетованный реформатор сказал: в словарях хикмат также означает то, что удерживает от невежества. С этой точки зрения смысл аята: говорите таким образом, чтобы другой понял и чтобы рассеялись его ошибочные представления. То есть речь должна быть такой, которая искореняет невежество и соответствует пониманию собеседника. В хадисе тоже сказано: нам велено говорить с людьми в соответствии с их разумом. Некоторые, читая лекции, используют сложные слова и термины, чтобы произвести впечатление. На невежд это, возможно, производит впечатление, но пользы от таких речей никто не получает. Здесь тоже так бывает. Когда мы говорим с неверующими или иногда с богословами, они используют такой стиль. Но если мы будем делать то же самое, простые люди ничего не поймут. Они запутаются в словесности. Если объяснять простым языком, возможно, многие из слушателей поймут простую речь и предпочтут ее тем, кто занимается изящной словесностью. Далее он сказал: хикматом также называют речь, соответствующую истине. С этой точки зрения смысл аята: говорите то, что истина и соответствует фактам. Некоторые, думая, мы призываем к истинной религии, иногда говорят неверные вещи. В проповедовании иногда случается преувеличение, хотя само по себе проповедование не нуждается в преувеличении. Держите перед глазами учения Священного Корана, хадисы, слова Хазрата обетованного Мессии мир ему и проповедуйте. А затем оставьте это дело Всевышнему Аллаху. Неправильный метод — говорить неверные вещи. Говорите истину даже перед врагом. Давая наставления другим, не заблудитесь сами. Как сказал Всевышний Аллах: не причинит вам вреда тот, кто заблудился, когда получили вы наставление. Заботьтесь о своем наставлении. Остерегайтесь всяких греховных мыслей. Не думайте, что посредством этого вы наставите других. Когда ваше наставление подвергается испытаниям, позаботьтесь о своем наставлении и оставьте наставления других Всевышнему Аллаху. Ибо Всевышний Аллах не желает, чтобы верующий стал неверным, а неверный верующим. Он желает наставлять других. Далее, разъясняя слово «хикмат», Хазрат обетованный реформатор сказал: в словарях хикматом также называют речь, соответствующую месту и времени. С этой точки зрения смысл аята: проповедуя, нужно говорить уместно. Если есть опасения, что некоторые доводы разожгут в оппоненте гнев и раздражение, и он не сможет спокойно выслушать, не стоит без причины его провоцировать. Предлагайте ему другие доводы, которые он сможет выслушать спокойно. То есть перед речью сначала изучите его натуру.
Если вы будете провоцировать его без причины, такое проповедование не принесет пользы. Просто рассказывать о своем превосходстве и говорить: «Мы истинны, Хазрат обетованный Мессия мир ему истинен, ислам истинен, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пророк для всего мира», без доводов это только разожжет раздражение. Говорите с мудростью, чтобы люди понимали эти вещи. Поистине, Всевышний Аллах в кратких словарях изложил все секреты проповедования, и если проповедующие будут действовать согласно ним, иншаллах, они достигнут успехов. Доброе увещевание – речь, которая смягчает сердца и оказывает на них глубокое воздействие. Этим увещеванием мусульманам дано указание: не ограничивайтесь сухими доводами. Сегодня задача Ахмадийской мусульманской общины – донести до всего мира послание ислама. Каждому, с кем ведется спор или диалог, нужно показывать, что в религии есть не только сухие доводы, но и разные аспекты увещевания, которым нужно следовать. Далее он, да будет доволен им Аллах, сказал: «Возбуждайте чувства, но вместе с мудростью включите и прекрасное увещевание». Словом «хасана» показано: не разжигайте ложную ревность, как это делают сегодня невежественные богословы, без причины подстрекая людей против истины. Аят «и доказывая им тем, что наилучшее», наставляет: в споре помните, что из разных доводов нужно сделать основой и центром самый высший и крепкий довод, а остальные подчинить ему. Ибо если поддерживающий довод сломается, основной не пострадает, а если центр слаб, даже крепкие поддерживающие доводы не помогут. Затем Всевышний Аллах изрекает: «Воистину, Владыка твой, Он лучше знает того, кто сбился с пути его». Это значит, продолжайте хорошо проповедовать, но если люди не принимают, не впадайте в отчаяние, думая: «Мы не умеем проповедовать». Возможно, в вашем проповедовании нет недостатка, но в сердце собеседника такая ржавчина грехов, что Всевышний Аллах не открывает для него дверь руководства. Итак, нужно быть погруженным в проповедование. Это главное. Наш долг – продолжать проповедование. Выводить результаты и создавать воздействие – дело Всевышнего Аллаха. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Многие так называемые муллы и богословы взбираются на минбары, считают себя наместниками посланника и наследниками пророков и проповедуют: остерегайтесь гордыни, высокомерия и пороков, но посмотрите на их собственные дела и поступки. Судите по тому, какое воздействие их слова оказывают на ваши сердца. Какое воздействие они оказывают на чистые натуры? Если слова этих мул не воздействуют на сердца людей, посмотрите на свое состояние. Если и вы будете поступать так, то какое воздействие будут иметь ваши слова? Поэтому, если вы проповедуете, сначала исправьте свои дела и создайте связь с Всевышним Аллахом. Только тогда ваше проповедование будет правильным, успешным и действенным. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Если бы такие люди имели практическую силу и сами делали то, о чем говорят, зачем тогда в Священном Коране было изречено: почему говорите вы то, чего вы не делаете?» Зачем Всевышнему Аллаху нужно было включать этот аят в Священный Коран? Этот аят показывает: в мире были, есть и будут те, кто говорит, но сам не делает. Поэтому будут люди, которые, слушая их доводы, иногда убеждаются, но, увидев их дела, отворачиваются. Но если вы хотите проповедовать, держите свои слова и дела на одном уровне. Только тогда ваше проповедование будет успешным и благословенным.
Далее он, мир ему, сказал: «Слушайте внимательно мою речь и хорошенько запомните. Если в словах человека нет искренности сердца и в них нет силы практического действия, то они не оказывают воздействия. Именно из этого становится очевидной великая правдивость нашего посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, потому что тот успех и то влияние на сердца, которое досталось ему, такой успех и такое влияние на сердца, какое он создал, не имеют аналога во всей истории человечества. И все это произошло потому, что между его словами и делами была полная гармония. Поэтому, если мы хотим проповедовать и призывать к вере и доносить послания, то нам придется действовать именно согласно этому методу. Нам придется следовать согласно этому пути. Придется действовать в соответствии с учением посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и установить особую связь с Всевышним Аллахом. Далее, разъясняя аят, «Почему говорите вы то, чего вы не делаете?» Хазрат обетованный Мессия, мир ему, еще в одном месте сказал: «Верующему не следует быть двуличным. Всегда держите свои слова и дела правильными и согласованными. Когда сподвижники показали такой пример в своей жизни, следуйте по их стопам и явите примеры своей правдивости и верности. Только тогда ваше проповедование будет благословенным». Просто думать, у меня сегодня есть доступ к медиа, с помощью которого я буду проповедовать, то от этого результаты проповедования не появятся. Далее, разъясняя аят, «И доказывай им тем, что наилучшее», он сказал: «Тому, кого нужно увещевать, увещевай языком». То есть увещевание должно быть языком. Одна и та же вещь, в одном стиле она может сделать человека врагом, а в другом стиле – другом. Слова – те же слова, одна и та же вещь, но в одном стиле она делает врагом, а в мягких словах делает другом. Поэтому действуйте в соответствии с аятом и доказывай им тем, что наилучшее. Именно такой стиль речи Всевышний Аллах назвал хикматом, мудростью. Поэтому Всевышний Аллах изрекает: «Дарует мудрость, кому пожелает». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Для защиты ислама и проявления его истины первое, необходимо стать примером истинных мусульман. Это первое. Не в том заслуга, что мы проповедовали или донесли послание. Донесение послания недостаточно. Не стоит гордиться только тем, что мы стали мусульманами Ахмади, проповедовали, и наше имя оказалось среди призывающих к Всевышнему Аллаху. Нет. Первое, необходимо становиться образцом истинных мусульман. Второе, распространять в мире достоинство и совершенство ислама. Да, когда вы станете таким образцом, тогда распространяйте в мире ислам, и вы увидите, какие преобразования произойдут. Те преобразования, которые не смогли совершить богатые деньгами, совершите вы. Те, кто после нескольких дней проповедования думают о том, что успех не обретен, о них Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Когда говоришь, необходимо говорить обдуманно и кратко, по делу. От долгих споров пользы нет. Иногда короткая шутка попадает прямо в ухо. А потом, если появится момент, нужно разъяснить об этом более подробно. Проповедование – это постоянное дело. Одним словом, постепенно доноси послание истины и не уставай. Наша работа – не уставать. Не то, что один день мы устроили лагерь или стенд, совершили проповедование и работа закончена. Нет. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Сегодня связь с Всевышним Аллахом считают безумием. Если бы сподвижники жили в эту эпоху,
люди называли бы их сумасшедшими и неверными. День и ночь от пустых разговоров, разных беспечностей и мирских забот сердца черствеют, и речь воздействует медленно. Сегодня в мире еще больше мирских людей, чем в ту эпоху, о которых было сказано. Они утонули в мирском. Какое воздействие будет на них? Поэтому не думайте, что мы должны убедить какого-то муллу или какого-то богослова или какого-то спорщика. Наша цель – донести до мира послание истинного ислама и убедить мир в том, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему должен был прийти в эту эпоху, и он пришел. Для этого мы должны постоянно стараться. Вместо того, чтобы ввязываться в долгие споры, диспуты и вопросы-ответы, через проповедование нужно донести послание истины до как можно большего числа людей и исправить их. Сподвижники тоже проповедовали, но сегодня люди утонули в мирских заботах, и убеждать их трудно, поэтому нужно убеждать с великой мудростью. Если наши практические примеры будут соответствовать нашим словам, внимание людей само обратится к нам. Хазрат Обетованный Мессия мир ему привел один пример. Был один сборщик налогов, который часто спорил со мной, а я постоянно давал ему наставления. Он насмехался надо мной. Я сказал: «Я тебя не оставлю, буду продолжать объяснять и наставлять». Видимо, Хазрат Обетованный Мессия мир ему увидел в нем чистую природу. В общем, он рассказал о том, что упорно продолжал это делать, и наступил такой момент, когда тот начал громко рыдать и просить у Хазрата Обетованного Мессии мир ему прощения. Еще недавно он насмехался, издевался, а теперь дошел до такого состояния, что начал плакать. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Иногда счастливый человек кажется несчастным, а несчастный кажется счастливым, но на самом деле он счастлив. Если упорно объяснять ему, говорить в соответствии с его пониманием и мудростью, то он поймет». Далее он, мир ему, сказал: «Помните, что для каждого замка есть свой ключ, и для разговора тоже есть ключ. Это подходящий стиль и манера. Нужно говорить в подходящей манере». Далее он, мир ему, сказал: «Подобно тому, как среди лекарств одно полезно для одного, а другое для другой болезни, точно так же каждое слово в определенной форме может быть полезным для определенного человека. Нельзя говорить со всеми одинаково. Тот, кто доносит слово, не должен обижаться, если о нем говорят плохо, а должен продолжать свое дело и не уставать. Нрав богатых людей очень тонкий, они беспечны по отношению к этому миру и не могут вынести многих слов. Им нужно давать наставления в подходящий момент, в подходящей форме и с величайшей мягкостью. Наставлять нужно все слои общества, и богатых, и бедных. Особенность призыва к богатым заключается в том, что необходимо наставлять их только тогда, когда увидите подходящий момент и обстоятельства. Затем в этом контексте Хазрат Обетованный Мессия мир ему привел пример Ибн Араби, который писал: «Почему Всевышний Аллах повелел пророку Мусе мир ему обращаться с фараоном мягко? Тайна была в том, что Всевышний Аллах знал, в конце концов ему будет дарована вера. Поэтому Ибн Араби пишет, что слова «я уверовал» вышли именно из его уст. В конце, когда он уже тонул и умирал, он произнес именно эти слова: «Я уверовал». Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, говоря о проповедовании, привел пример пророка Юсуфа мир ему. Когда пророка Юсуфа бросили в тюрьму, там были еще двое заключенных. Рассказывая об этом, он пишет: «Пророк Юсуф, мир ему, проявил удивительную мудрость, чтобы привлечь их внимание. Поскольку существовала опасность, что они испугаются прямого призыва, он сначала успокоил их: «Я не займу много времени, я освобожу вас еще до того, как принесут еду». Это было сделано для того, чтобы они не испугались и внимательно слушали. Видимо, пророку Юсуфу, мир ему, редко выпадала возможность для проповедования. Он воспользовался их вопросом, они спрашивали толкования снов и подумал:
Если я буду проповедовать им еще до того, как будет удовлетворена их просьба, они будут вынуждены слушать. Затем Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, привел пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В начальный период, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предъявил свое пророческое притязание и хотел призывать жителей Мекки, они уклонились и не хотели слушать. В конце концов, он устроил угощение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пригласил их, накормил и хотел уже проповедовать им, но они встали и ушли. Когда он придумал такую меру, снова пригласил их на угощение, но до подачи еды сообщил им о своем притязании. Люди были вынуждены сидеть в ожидании еды, и таким образом у него появилась возможность донести до них свое слово. Из этого аята также становится понятен метод проповедования пророков, поэтому, следуя им, при наставлении и проповедовании всегда нужно помнить, говорить так, чтобы слово дошло, но не было в тягость другим. То есть, дан принцип «говорите правильное, но так, чтобы оно не стало бременем для других». Следовательно, нужно говорить с мудростью и всегда держать это в уме. В то время, когда даже мысль о принятии ислама Европой казалась невозможной, Хазрат Обетованный Мессия мир ему перевел свои статьи на английский язык и распространил их в Европе. А когда Всевышний Аллах даровал ему общину, он оставлял ее. Джихад – неотъемлемая часть ислама. Его нельзя оставлять ни в какое время. Подобно тому, как намаз, пост, хадж и закат – такие предписания ислама, исполнять которые обязательно во всякое время, точно так же джихад из тех дел, исполнять которые обязательно во всякое время. Какой метод джихада необходимо вести в наше время? Нас обвиняют в том, что мы не совершаем джихад. Мы совершаем джихад, но метод изменился. Об этом идут споры. Неахмадийские мусульмане обвиняют нас. Вы не совершаете джихад, вы отрицаете джихад. Хотя именно это и есть тот самый джихад, который мы совершаем. Мы доносим послание через проповедование, распространяем ислам и ахмадият по всему миру, и посредством ахмадията знакомим людей с истинным учением ислама. У нас есть миссии в Африке, Европе, Южной Америке, США, Австралии, на островах. Все это для чего? Это и есть тот джихад проповедования, который мы ведем. Поэтому говорить, что мы не признаем джихад, неправильно. Да, как я уже сказал, метод джихада изменился. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Теперь ваш джихад – джихад пером. Кончики ваших ручек и перьев – это острие мечей. Так ведите джихад таким путем». Это дело распространения религии, сейчас именно его время, и для этого необходимо именно такой джихад. Таким образом, необходимо вести джихад с помощью пера. Это всегда нужно держать перед глазами и объяснять миру. Зачем вы спорите с нами о том, Мессия ли тот, кто предъявил притязание, или Мессия не должен был прийти таким образом и в таком виде? Это неправильно. Посмотрите, ведь с одной стороны нам нужно правильно объяснить им, что говорит Священный Коран и хадисы. С другой стороны, они признают, что Мессия и Махди должны прийти, однако они отвергают того, кто уже пришел. Если мы увязнем в их спорах о словесных значениях и ссорах, никакой пользы не будет. Им нужно сказать: наша главная цель – сделать ислам преобладающим в мире, потому что посланник Аллаха, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, пришел как пророк и посланник для всего мира. Сегодня наше число даже меньше четверти населения мира. Пока мы не приведем весь мир под знамя ислама, как мы можем говорить, что сделали достаточно? Сегодня наша задача – вести именно такой джихад, и только тогда наш джихад будет успешным. Иначе тот джихад, который хотят вести некоторые мусульмане, разве он приносит какой-нибудь результат? Ничего из этого не выходит. Поэтому
Это тот джихад, который должен вести каждый мусульманин Ахмади, джихад, к которому призывал нас Хазрат обетованный Мессия мир ему, а не джихад с мечом, от которого у мусульман нет никакого результата. Везде они терпят унижение. Нужно использовать средства проповедования с мудростью, создавать связь с Всевышним Аллахом. Это и есть те вещи, о которых я говорил. Миссионеры тоже должны воспитывать членов общины и готовить такую армию, которая будет вести этот джихад. Я говорю миссионерам, на них лежит огромная ответственность. Им нужно не только воспитывать общину, но параллельно с этим воспитанием соединять людей с Всевышним Аллахом. Где они это сделают, там будут увеличивать знания и готовить к этому джихаду. Только тогда они выполнят свой обет. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, однажды, наставляя миссионеров о том, как проповедовать и каким должен быть миссионер, он давал эти наставления миссионерам в 2-3 случаях, но они длинные. Когда будет возможность, я расскажу о них. Сейчас я кратко изложу главное. Первое. В миссионерах должно быть очищение души. Он сам должен стремиться к очищению души и затем стараться очищать души в общине. У него должна быть привычка совершать молитву тахаджуд, и он должен обращать внимание общины к поклонению. Он сам должен глубоко изучать священный Коран и побуждать членов общины к его изучению. Если готовить проповедников, манера должна быть такой. Человек сам обращает внимание на поминание Всевышнего Аллаха и обращает к этому внимание членов общины. Также Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, обратил внимание на то, что у миссионеров должна быть своя личная библиотека. Это очень важная вещь, ибо она рождает страсть к чтению. Сегодня мало покупают книг, но на сайте alislam.org много книг и литературы общины. Те, у кого нет возможности купить книги или нет такой страсти, хотя бы обратите их внимание на это и выбрать время для изучения книг. Затем полное упование на Всевышнего Аллаха. Человек не должен быть угодником. Нужно считать Всевышнего Аллаха источником всего, ибо через Него мы получаем все. Нужно улучшать отношения с людьми. Если ваши личные связи с людьми слабы, то из-за этого поле проповедования ограничено. Нужно уделять этому внимание. Очень мало тех, кто старается расширять связи. Когда мы преуспеем в этом и продвинем свою команду, наше поле проповедования будет расширяться. Затем смелость отвергать зло. Это великое качество, которое должно быть в миссионерах, и они должны развивать его в общине. Должна быть привычка постоянства. Не так, чтобы 4 дня делать добрые дела, проявлять рвение в проповедовании или поклонении, а потом забыть. Нет. Где он сам будет твердо стоять в постоянстве, там и в общине создаст этот дух. Когда миссионеры сами делают это, в общине тоже зарождается такой дух. Тогда будут готовиться такие проповедники, которые смогут правильно отвечать на вопросы, и их положение не будет унизительным. Как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, тем, кто учит языки, метод проповедования дается не автоматически, главное – обретение знаний. Затем привычка размышления. Должна быть связь с Всевышним Аллахом. Это те многие вещи, которые должны присутствовать в миссионерах, и он должен стараться учить им общину. Если так будет происходить, мы сможем произвести великое преобразование.
Только тогда мы будем способны водрузить знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, над миром и познакомить мусульман с истиной прибывшего Хазрата обетованного Мессии и имама Махди, мир ему, и пригласить их принести ему свой обет верности. ये मौत की हकीकत से आशना कर सकते हैं और उन्हें उसकी बैत में आने की दावत दे सकते हैं। बस बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। Поэтому много обязанностей, на которые нам нужно обратить внимание. И в этом миссионеры должны играть большую роль. अदा करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक दे। Пусть Всевышний Аллах дарует всем способность проповедования, способность получать правильное знание, создавать связь с Всевышним Аллахом и донести послание ислама и Ахмадията в каждый уголок мира. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر